Так, ну что, в принципе, вердикт. Вот мы пришли, поднялись. В общем-то, в целом, пешком где-то минут 30 ходьбы сюда, до водопада. Но подниматься, конечно, после купания сложновато. Но, в принципе, можно. Что, Вовка, скажешь? Отлично, да. Ксюх, Да, что скажешь? шикарно. Ну вот, в принципе, отзывы хорошие от моих детей. Так что, в целом, пеший маршрут работоспособен.